Не верю я пустым словам, но вы так ветрены, мадам, что в верности нельзя не усомниться. Вам подозрения не к лицу, но слухи ходят по дворцу и переходят всякие границы. Какой естественный испуг, мадам, я не хочу от слуг выслушивать прозрачные намеки. Ведь я же был почти влюблен, Антон, это месье такой суровый тон, мне оскорбительны подобные упреки. Я вас прошу, уйдите прочь, Людовик, но вас же не было всю ночь. Теперь уже извольте объясниться. Не верю я пустым словам, но вы так ветреный, мадам, что в верности нельзя